Алло, добрый вечер. Здравствуйте. Как вас зовут? Катя. Ага, очень приятно. Так, Екатерина, смотрите, у нас есть чудный зверь, одноглазый Джо. Ага. Так, значит, правильно ли я понимаю? Я коротко опишу, ну, то, что я поняла из того, что вы мне прислали, и вы мне скажете да, нет, и дальше будем разговаривать. Ага. У нас, Так, можно сейчас да, секундочку, я э, отключусь от Wi-Fi, потому что давайте, интернет немножечко давайте. слабый. Алло, так, сейчас вроде должно быть слышно. Мне вас хорошо слышно. Все, хорошо. Мгм. Да, Ага. можете говорить, Да, я вас все, слышу. значит, у нас кошечке 3 месяца. Некоторое время назад ей был удален глаз ввиду инфекции. Ушки вы подлечили, которые тоже были в плачевном состоянии. Кошечка у нас подобранная. Так, и сейчас Да. основные жалобы на периодическое сопение и храпение, а также при физических нагрузках она начинает дышать с открытым ртом. Так? Да, но она, в принципе, хрипит она всегда. То есть, если она умывается, это постоянно вот это трескающие такие звуки, ну, как Но, сопли то у нее есть, внутри. ага. То есть это не Ей, мурлыканье. ну, ей прям носом, ну, как бы тяжело дышать. Мгм. А, Поэтому часто она дышит ртом, то есть когда, допустим, активностью, ну, понятное дело, там повышенное, ну, дыхание, и ей как бы носом тяжело, она начинает ртом как бы дышать. Ну и она не может прям долго активничать. Ну, во-первых, потому что она все 2 месяца в коробке в тесной лежала. мгм. Я ее когда сюда, ну, то есть мы ее привезли, я начала ее гонять на кровати с кровати, потому что она очень тяжело запрыгивала. То есть у нее ну, задние лапки, они прям были такие хлюпенькие. Мгм. Вот. Сейчас она уже летает по комнате нормально. Вот. Но сильно долго она все равно активничать не может. То есть это вот прям активности где-то минута максимум, и потом ей нужно минуты две прям полежать. И я прям вижу, что она тяжело дышит в эти моменты. Мгм. А есть какое-то отделяемое из носа? Может быть, она чихает, а тут что-то вылетает, или периодически какие-то выделения? Чихает она не часто. Мгм. Чихает она в основном, если она где-то потерлась носиком или где-то что-то понюхала, Ну, то есть она может рефлекторно чихнуть. просто исключительно там. Мгм. Да, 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 то есть ей там ничего не чешется. Но если она чихает, чихает она сопельками. То есть она у меня чихала на руках, и сопельки, собственно, у меня на А они руки какого были попадали. цвета? Никакого, просто прозрачные, Прозрачно. как водичка они, Ага. да. Вы ну, к Кушает врачам... она. К врачам еще не ходили. Вообще рекомендованный осмотр получается, через 2 месяца с того, как мы ее забрали. То есть Мгм. порекомендовали поставить ее на учет какому-то ветеринару и, ну, рекомендованный осмотр через 2 месяца. Но я просто вижу, что у нее, ну, как бы это еще осталось, еще с первой нашей встречи, то есть 2 месяца прошло. Два Мгм. месяца назад она тоже чихала и тоже, ну, даже она когда мяукает, она мяукает как-то не в полный голос, то есть как будто хриплый у нее голос Мгм. получается. Поняла. А у вас, чтобы в Ирландии записаться к врачу или что-то сделать, у вас там какой механизм вообще попадания к врачу и дальнейшего обследования? Если с людьми такая проблема, то я не представляю, что там с животными. То есть я сейчас нашла 2 клиники, которые мне украинцы тут посоветовали. То есть я доверяю только нашим, потому что я не раз здесь сталкивалась с ирландской медициной сама. Я как бы знаю, что это такое. Ну, как Мгм. бы не знаю. Надо записываться заранее. То есть это точно то, что я скажу. Это то, что вот прям прийти в ветеринарную клинику, чтобы они сразу Как у нас, да, приняли или сразу пришел и сказал, посмотрели. вот он я в живой Да, очереди. вообще, то есть надо Мгм. записываться и, скорее всего, ждать, ну, минимум неделю. А, даже так. Да, Понятно. да. Ну, тут даже, ну, у людей вообще там и месяц, и 2 можно ждать приема, уже выздоровеешь к этому моменту. Ну, это факт. Значит, смотрите, с вашего рассказа, что здесь может быть? Во-первых, на инфекции, кстати, вот, на инфекции брали ли какие-то анализы? Вот это вот я, честно говоря, не знаю. Ну, я попросила полную информацию о том, какие анализы у нее брали, какая вообще болячка у нее была. То есть, и нам дали конвертик, сказали, там есть вся информация, которую мы можем вам предоставить. Я приезжаю домой, открываю, там только информация о прививках, о
о стерилизации и о чипе. Все, то есть там нету никаких. И тоже написать им, попросить эту информацию, я писала на их почту до того, как, мы ее ждали, то есть по документам она еще не была наша, потому что, мы ее отдали, по сути, в приют в тот момент, когда мы ее не могли взять домой. Вот. И лечили, то есть мы не платили за то, что ее лечили, поэтому я им писала очень много, дозвониться до них невозможно, у них там автоответчик везде стоит, то есть приходилось приезжать прямо в приют, это за городом далеко, чтобы узнать хоть какую-то информацию о ее состоянии. То есть, поэтому это проблематично. Я бы хотела узнать именно, какие анализы были, но это проблематично. Но насколько я поняла, насколько вот мы разговаривали, когда ее забирали, она полностью здорова. То есть, мне кажется, если бы у нее были какие-то прям такие хронические заболевания, там вот лейкемия или как она называется, то есть нам бы об этом сообщили. Так, и еще вопрос. Как у вас дела с приобретением каких-либо препаратов? Тут много чего, это как вот Европа, тут много чего по рецепту. Если это, понятное дело, какие-то вот по типу водорослей, которые мы пьем, я думаю, что-то подобное, как народные средства. БАДы, понятно, там без рецепта. Да. Но если нужен какой-то вот прям препарат, у нас, я вообще с Украины, у меня парень с России, у нас как бы родственники по двум фронтам, если что, переправят. В общем, вы на нейтральной территории. Да. Так, смотрите, значит, какие мысли есть на ваш счет? То, что у нее с носом, возможно, есть какое-либо искривление перегородки. Это первое. То есть есть какая-то анатомическая особенность строения носа. Она сейчас растет, она маленькая. Мы не знаем, как она жила и что с ней было до того момента, как вы ее подобрали. Также мы не знаем, могла ли та инфекция, которая была с глазами, скорее всего, там была сочетанная и глаза, и нос. То есть, возможно, это был герпес-вирусная инфекция, что чаще всего. А может быть, это был микоплазмоз, хламидиоз. В общем, можем... все, кому я показываю фотографии Нурки, все говорят, что ее глаза выглядели, не так уж плохо, чтобы удалять. Мы тоже были в шоке, потому что... Нет, я на самом деле тоже думаю, дай посмотрю. И я тоже посмотрела, думаю, странно, может быть, это еще далеко до того, как вам нужно было... думаю, наверное, так это... они через 3 дня. Там операция проведена, получается, 9 сентября мы ее туда отдали, и, по-моему, 13-го была проведена... Потому что глаз, который вижу я, он просто отечный, воспаленный. Алло. Слышно? Алло. Да. Я говорю, глаз, который вижу я, тоже, он просто отечный, воспаленный. Они просто затянули и не сразу начали лечить. Я поняла. Вот, соответственно. То есть это может быть следствие, например, гипертрофии слизистой носовой полости ввиду перенесенной инфекции. Так тоже бывает. То есть почему там это что-то скапливается? Еще один вариант. Это может быть, еще какая-нибудь инфекция, которую просто еще не диагностировали, мы ничего с ней не делаем. Почему вдруг у нас в носовой полости сейчас обильная отделяемая, которая стекает по задней стенке, что и вызывает ее храп, хрюканье, то есть все то, что вы слышите. Сопение может быть связано с тем, что те выделения, которые есть, они засыхают, кошка не может высморкать все, что ей не нужно. И, соответственно, это затрудняет носовое дыхание, и мы слышим вот это сопение. Здесь можно пробовать, как и облегчить. Дело в том, что я общалась с ветеринаром, который у меня с родного города, знакомый. Да. Я ему это все скидывала. Он сказал, что обязательно нужно пить антибиотики. А я в крайнем случае бы давала ей антибиотики, потому что они и так очень сильно понижают иммунитет, и у нее и так иммунитета, мне кажется, нет после всего, что она пережила. Я ей сейчас стараюсь пичкать ее витаминами, чтобы немножечко поднять иммунитет. Ваше мнение, вообще тут нужны какие-то антибиотики? Или можно смотрите, по вашему описанию, не сильно-то они нужны. Но опять-таки, мы не знаем, то есть у нас нету сейчас возможности вот так быстро завтра, допустим, пойти в лабораторию и сдать анализы. Например, смыв из носа. Я так понимаю, у нас нет такой возможности.
сделать. да. Вот. Поэтому что обычно я рекомендую в таких случаях? Можно попробовать, допустим, недельку, попромывать ей нос 2 раза в день просто физиологическим раствором. Можете купить солевой раствор для промывания носа, ну, Аквалор, Аквамарис, ну, в общем, то, что есть на рынке у вас, ну, ровно то же самое. И попромывать, и посмотреть. То есть, по сути, мы ей будем помогать эту всю слизь немного разжижать, и, ну, как бы, чтобы она быстрее отходила, она будет это либо вычихивать хорошенько, либо она это будет сглатывать. Ну, то есть, по сути, она будет освобождать в любом случае свою ротоглотку и носовые пути от этой слизи, которая есть. По-хорошему дальше ей нужно обследование. Если мы, допустим, по смывам ничего не находим, никакой инфекции, вот, то... Но при этом у нас клиническая картина есть. Дальше у нас 2 пути. Либо мы идем на риноскопию, на эндоскопию, но когда она уже большая, будет побольше, потому что сейчас у нее просто, ну, нет таких маленьких эндоскопов. Вот. Либо второй момент, мы делаем КТ головы. Вот обычно план диагностики такой. Поэтому можем сделать так. Можем пока посидеть на промываниях, через недельку списаться, вы расскажете, как у вас дела, и оттуда уже плясать. Вот. Возможно, да, иногда, когда у нас я нет... ее в любом случае запишу здесь к врачу, но мне было важно услышать мнение, ну, как бы наших врачей, потому что я знаю, как это здесь, скорее всего, будет. Они ее просто посмотрят, они просто выслушают жалобы и просто выпишут антибиотики. Они не будут назначать никакие анализы, никакие КТ, только, ну, если я настаю, может быть, если я прям поуговариваю их назначить ей какие-то анализы, может быть, тогда они возьмут анализы. Но зная ирландцев, то есть, ну, у меня там было воспаление, высокая температура, ну, на скорой приехали в приемный покой, всю ночь сидели, ничем не помогли, и в итоге просто выписали антибиотик. Никаких обследований, ничего. Ну, то есть здесь все работает так. Поэтому... Просто смотрите, антибиотик мы всегда успеем его назначить. Мы же успеем его назначить. Она, ну, у нее состояние не экстренное, не реанимационное, где нам срочно сегодня нужно понять. Поэтому мы сможем пока, ну, за ней понаблюдать. Если, допустим, мы понимаем, что на промываниях она меньше сопит, а может быть, она вообще сопеть перестанет, ну, в общем, какая-то есть подвижка, то, возможно, мы с ней местно поработаем, в том числе и каплями в нос. Если ситуация, допустим, вот мы промываем, капаем капли в нос, пока мы делаем хорошо, прекращаем делать, все возобновляется, следующий этап, возможно, да, мы применим, допустим, антибиотик. Но, опять-таки, надо еще подумать, какой, потому что если мы подразумеваем там наличие какой-либо инфекции, ну, не просто каких-нибудь бактерий, а, например, та же микоплазма хламидия, которая может долго-долго жить, и вот такую картину, ну, не всегда острую картину это дает, а вот такую вялотекущую, вот, то там уже другая группа антибиотиков, то есть тут надо подумать. Опять-таки, то есть в нашем случае, по сути, мы будем ориентироваться на я все вам напишу. Мы будем ориентироваться на терапевтический эффект. То есть, когда у меня у владельцев нету возможности, вернее, ну как, возможность есть, но понимаем, что нет, обследовать животное по каким-то причинам, вот, то единственный наш путь – это предполагать, что это может быть, пробовать это лечить, и если динамика есть, мы угадали, если нет, переходим к плану Б. Ну, только так, к сожалению. Что касаемо ее раны на голове. Вообще, локализация, она не сильно-то тянет от ношения воротника, потому что воротник на шее, а это у нас область между ушей. Я не сильно понимаю, как она не натерла. Я ей уже сняла его, потому что она с ним еще больше чешется, потому что он ей мешает, и она больше туда лезет, поэтому я ее сняла. Вот, я правильно понимаю, что это пятно, оно мокнет, оно мокрое, правильно? Такое влажное пятно, как экзема. Ну, нет, оно высыхает и такое, наоборот, прям сухое становится. То есть там уже шерсть даже повыпадала, там просто, ну, оно раздертое. И она раздирает, там кровь появляется. Но сухорицы никакой... Я поняла. А вы сможете сделать видео прям прицельно, ну, при хорошем освещении, и прям, ну, прям вот этого места? Просто на фотографии она, ну, немного далековато сфотографирована, а мне нужно прям именно вот это место. Да, хорошо, я вот, покажу. Вы сделаете, вот, и здесь будут обработки, если прям воротник совсем нет. Во-первых, есть, кстати, мягкие воротники,
фетровые, знаете, такие, то есть не пластиковые колпаки вот эти, которые вот она, где она в стационаре была в колпаке, а есть такие мягенькие, ну вот кому надо долго носить. Вот можно его попробовать. Это первое. Второй момент — подстричь ей когти, если она воротники прям совсем уже, она от них устала. Чтобы была меньшая травматизация. Нужно будет от вас ножничками аккуратно подстричь все вокруг, то есть, ну, у нас есть специальные, но я вообще ей не планировала подрезать, просто Кого, как-то у когти? нас всегда у всех у котов были когти, они благополучно ими пользовались. Они благополучно у нее отрастут через месяц. Нам нужно вылечить это поражение. Вот, ногти не самая большая проблема. Я к тому, что взять ножницы и обстричь вокруг этой раны по полсантиметра плюсом. Нам нужно это место избавить от волос, для того, чтобы это все не залипало, не прилипало, чтобы мы могли хорошо обрабатывать, ну и хорошо видеть динамику. Это все зарастет. Оно все зарастет, как только это все успокоится. Вот. То есть это причин может быть несколько. Это может быть такая самоиндуцированная, ну не аллопеция, а рана вследствие зуда. Допустим, она чешет это место, и потом она себе просто его расчесала механически. Честно, я вот за ней наблюдаю, она чешется не часто. То есть я бы не сказала, что оно ее прям беспокоит. Мне кажется, у нее как будто уже привычка, потому что она долго с этой штукой ходила. Мы когда приезжали, она постоянно ее чесала, потому что оно ей мешал этот колпак. И, возможно, у нее уже как привычка психологическая осталась чесать это место, я не знаю. Я не вижу, чтобы оно ей прям чесалось. А вот это место, вы как заметили, что оно появилось? Оно с чего оно появилось? Мы ее когда забирали, у нее такая желтая, накапана было, там желтым чем-то обработали, и нам сказали, что у нее там растерлось, они чем-то обработали, и все, больше нам ничего не сказали. То есть, вроде как первые 2 дня она вообще это место не трогала, там уже выровнялась шерсть, его даже не видно было, уже даже вот эта желтая штука смылась, вообще как будто ничего уже и не было. А на утро я как-то проснулась, и у нее просто все в кровь там стерто, то есть она не сразу начала там все расчесывать. Ну, в общем, да, Ваша, я пока вам так на словах сказала, а так мы когда закончим, вы мне пришлете видео, вот, и я вам уже после видео, ну, четкий как бы алгоритм действий вам напишу, что с ее носом, что с ее этим поражением. Да, и напишите, обязательно, какие было бы неплохо сдать анализы и исследования, там, чтобы я настояла. Да, вот пока таким путем. Так, она что у вас кушает? Кушает сейчас корм, который ей давали в приюте, пюрина. Я ей еще начала параллельно потихоньку давать натуралку. Я ей даю говядину, вырезая именно мякоть нежирная, то есть заливаю кипятком. Я слышала, что так лучше делать. Вот. И даю ей паштеты с тунцом. Паштеты, которые для кошек? Да. Ага. Поняла. Они там идут, еще там рис идет немножко. Да. Окей. Вот. Так, и мне еще, знаете, что нужно? Так, витамины группы В я вижу. Вот ветаминекс, какой-то ветэксперт, у вас какие-то витамины. Пришлите мне, пожалуйста, состав этих витаминов. Ну, в оборотную сторону. Там, по-моему, сейчас я гляну, там, по-моему, нету, там нужно на сайте смотреть. Ну, либо пришлите на сайте, найдите, пришлите. Это я была последний раз просто в Украине и как раз говорила с ветеринаром, а потом, как поднять иммунитет. Вот и она посоветовала эти. Да, тут состава нет, тут есть сайт. Или сейчас. Вот, все, нашел. Извиняюсь. Ой, божечки. Я вам скину, да? Тут просто проще скинуть. На украинском, а на русском я не вижу. Ну, в целом, там языки плюс-минус-то похожи. Я думаю, что я пойму. Есть польский. Ну ладно. Ну, в общем, скиньте, я поняла. Я, может быть, вам быстренько переведу. Да, или в переводчик закиньте. Да. Вот. В остальном пока вот так, потому что я так понимаю, все остальное у нее хорошо, она активная, кушает. Да, как бы сегодня, правда, ночью немножечко нестандартно себя вела. Почему? Обычно она гасает, получается, первую половину дня она спит, ближе к вечеру начинает уже веселиться, гасать. Ночью она немножко успокаивается и под утро еще
гуляет. Вот. И сегодня ночью она именно как-то лезла туда, куда ей нельзя, и она знает, что ей туда нельзя. То есть на стол она вообще не лезла, не лезла Ну до да. этого. Пару раз попыталась, мы ей сказали нельзя, не лезла. Сегодня лезла, и я ей, не знаю, 1000 раз ее сняла со стола, сказала нельзя, она все равно туда лезла. Может, вы там что-то и еще на готовили? нас нападала. Может, там что-то было такое в эту ночь, чего не было до того? Может, она что-то увидела, чего раньше не видела, не знаю. Ну, в общем, что-то явно ее заинтересовало, нам остается только догадываться. Вот, ну и плюс еще она как-то, обычно она довольно ласковая, а сегодня она даже если приходит, мурчит, я ее начинаю гладить, она прям царапается, у меня все руки уже расцарапанные, я не знаю почему. Ну, то есть она прям какой-то агрессивной стала сегодня, ну и ночью, и в принципе под утро. Ну, давайте пока недельку за ней понаблюдаем. Вот. Ну да, Вот, просто там, может быть, что-то меня у неё немножко сегодня. это обеспокоило, потому что я знаю, что коты, если их что-то беспокоит в теле, они меняют свое поведение. Ну, просто тут еще пока вроде, объективно рано ей о каком-то беспокойстве, потому что, во-первых, она маленькая, она недавно только выписалась, и вроде по общему состоянию жалоб нет. Ну, вот так, что прям тотально были какие-то жалобы. То есть есть какие-то нюансы, которые хочется исправить, но это все как бы на поверхности. То, что не дает, как правило, картины общего недомогания и там обширно на весь организм. Вот, поэтому вот такие вот дела. Вопросы. Ну, хорошо. А как ей, вот если ей промывать... Как промывать нос? Очень просто. Алло, вы тут? Сейчас. Алло, есть? Алло, Да, есть. слышно? Ага, все. Вы покупаете, допустим, вы купили спрей для носа, который просто спрей для промывания, да, как у нас Аквалор, Аквамарис. Поняли, о каком я говорю. И покупаете шприц на 2 мл. Берете шприц, вытаскиваете из шприца поршень, выбрызгиваете туда раствор, потому что в нос кошки мы не брызгаем, мы всегда капаем. Выбрызгиваем раствор, допустим, 2 мл мы набрали. Поршень обратно втыкаем, иголочку со шприца снимаем, кошку заворачиваем в гусеничку, оставляя только голову. Ставим столбиком. А вот если есть такая проблема, здесь не продают шприцы. Здесь в аптеках не продают шприцы, тут, по-моему, по закону запрещено. Так, сейчас. По-моему, если я не ошибаюсь, могут быть шприцы без иголок, но вот вам нужно без иголок, но если есть шприцы без иголок, без иголок. Ну, я поищу, пипетка, хорошо, пипетка. Тогда вам нужно будет выбрызгать этот спрей, в какую-нибудь маленькую такую плошечку, в крышечку, и пипеточкой набрать. Вот. Я буду что-то думать. Да, в общем, нам нужно что-то, чтобы закапать. Может быть, пипетка, может быть, знаете, бывает, продаются детские опыты в магазинах, и там в наборах есть пипетки такие. В общем, они тоже подойдут. Вдруг прям совсем ничего не будет. В общем, да, можно что-то придумать. Не обязательно стерильно. Если дома завалялся какой-то шприц, его достаточно помыть, или что-то наподобие, и он подойдет. То есть нам не нужен в пачке стерильный. Соответственно, в общем, вы набираете, и на весу в каждую ноздрю по капельке, раз в одну ноздрю, раз в другую, она будет это вдыхать, естественно. И можно массировать носик. У меня в очень многих видео есть частые случаи, когда я кошкам промываю нос. И можно там посмотреть, как это прям делать наглядно. Вот в коротких рилсах можно посмотреть. Правда, давно это было. Вот, соответственно, вы закапываете носик, массируете, она начинает чихать. Раз она прочихалась, еще раз закапали, еще раз она прочихалась. Если вы капаете, уже все, выкапали эти 2 мл в каждую ноздрю, но она не чихает, все, вы ее отпустили. Она начнет ходить, она все равно начнет чихать, либо она это все сглотнет. То есть этой процедурой мы увлажняем слизистую носа, и если вдруг там есть какое-то отделяемое, которое ни туда, ни сюда ей мешает, оно выйдет, естественным путем. Вот. Такую процедуру можно делать в среднем 2-3 раза в день в течение недели. И через неделю вы мне просто напишите, здрасте, у нас такие дела, мы это делали, у нас вот так, так и так. И дальше мы понимаем, что мы дальше можем делать. Если вы уже до этого времени сходите к врачу, и что-то там уже будет у вас какая-то информация, прекрасно, вы мне ее доприсылаете, и я вас доконсультирую уже, в чате просто я вам допишу, что нужно делать. Все. Все, хорошо, я поняла.
Вот, все, от вас Сейчас От вас скинула видео поражения витамины и вот этой болячки. Все, и я ранку. да, я вам в течение получаса все напишу. Хорошо, было плохо вас слышно, но я вроде как все поняла. Да. Всё, окей. Вот, если что-то еще забыли, уже тогда, напишите, я вам отвечу так. Ничего не услышала, что вы сказали. Ну ладно, я сейчас вам вот скину. Вы, если что, напишите что-то, что, может, не успели сказать. Хорошо. Все, добро. Все, спасибо. Все, давайте будем на связи, да. Всего доброго.